Добрый день, уважаемые товарищи, дамы и господа. 23 апреля. Садоводство объединенное, Борисова Грива. 2 недели ваяли вот этот камин. Неудобно крайне. Ну, вот так вот решили сделать. Темные полки из ладе. Осталось немножко на экран, тоже оставили. А с той стороны печка. Сейчас пойду покажу. Ну а вот эта печка. Ну, меньше уже никак, а и отойти некуда. Тут солнышко мешает. Сейчас постараюсь перекрыть. Ну, прилично работает. Двухколпаковая. Тянет так, что майка заворачивается. Вот, собственно, вот так.